Существует место, о которых не пишут в путеводителях и не рассказывают туристам. Место, куда добраться можно только на раздолбанной колесной технике по грунтовке, где сотовая связь ловит одну палочку и то не всегда, а свет в домах гаснет вместе с последними лучами солнца, потому что генератор берегут для зимы. Именно в такое место, в деревню Ольховица, затерянную где-то на границе двух областей, среди торфяных болот и глухих сосновых боров, каждое лето меня отправляли к дяде Игнату. Я хочу рассказать вам, что случилось там на самом деле, не то, что написано в протоколе участкового, а то, что видел своими глазами я сам, когда мне было 12 лет, и то, что я узнал спустя 15 лет, вернувшись туда уже взрослым человеком. Дядя Игнат был не родным дядей, а двоюродным братом моего отца, но так уж повелось в нашей семье, что называли его именно дядей. Он жил один в большом бревенчатом доме на самой окраине деревни, там, где заканчивались последние огороды и начиналась пустошь, за которой уже темнел лес. Жена его умерла задолго до моего рождения, детей у него не было, и потому каждое лето, когда родителям нужно было куда-то деть непоседливого ребенка, меня грузили в автобус драйцентра, а оттуда на попутки до Ольховицы. Признаться честно, я любил эти поездки. Дядя Игнат был молчаливым, но добрым человеком, держал 2 коз и пасеку, знал лес как свои 5 пальцев и часто брал меня с собой то за грибами, то проверить селки на зайца. Деревня Ольховица насчитывала от силы 3 десятка дворов, вытянувшихся вдоль единственной улицы, которая упиралась одним концом в старую полуразрушенную мельницу, а другим — в пустошь и лес. Электричество провели туда только в 70-х, и старики до сих пор по привычке держали в сенях керосиновые лампы на всякий случай, хотя перебоев с электричеством, по правде говоря, почти не случалось. Магазин работал 3 раза в неделю, привозный, торговала им пожилая женщина по прозвищу тетя Нюра, и вся деревенская жизнь так или иначе крутилась вокруг дней ее приезда. Дети целыми днями пропадали на речке или гоняли мяч на пустыре у клуба, который давно не работал по назначению, а использовался разве что как склад для сена. Со стороны могло показаться, что это самая обыкновенная, немного сонная деревня, каких в наших широтах тысячи, если бы не одна странность, которую замечал любой приезжий уже в первые дни. Но было в Ольховице одно правило, которое не обсуждалось. С заходом солнца домой. Не через 5 минут после заката, не и еще немного погуляю, а именно с заходом минута в минуту. Взрослые следили за этим строже, чем за любым другим правилом. Ребятня перестукивалась о времени заката так, будто сверяла часы перед экзаменом. Я поначалу думал, что это просто деревенская привычка, боязнь темноты, комаров, дикого зверя. Но чем дольше я жил там летом за летом, тем яснее видел, за этим правилом стояло что-то еще, что-то, о чем взрослые говорили только шепотом и только между собой, обрывая разговор, стоило ребенку подойти ближе. Первый раз я услышал слово «клыкач» именно от дяди Игната, хотя и не сразу понял, что это не ругательство и не шутка. Мне было лет 9, я загулялся с соседскими мальчишками у старой мельницы и вернулся домой уже затемно, когда над крышами догорала последняя оранжевая полоса заката. Дядя стоял на крыльце с керосиновой лампой в руке, и лицо его в этом свете было таким, каким я никогда его не видел, побелевшим, застывшим, с плотно сжатыми губами. Он не кричал на меня, не ругался. Он молча схватил меня за плечо, втащил в дом, запер дверь на 2 засова и только потом, тяжело выдохнув, произнес: «Ты хочешь, чтобы Клыкач тебя увидел?» Я тогда рассмеялся, подумал, очередная деревенская страшилка для непослушных детей, вроде бабайки. Дядя не стал ничего объяснять, лишь велел мне сесть у печки и больше никогда не задерживаться на улице после заката. Слово это засело в моей голове, но, как это часто бывает с детьми, забылось уже через неделю. Впрочем, полностью забыть о нем мне не позволил случай, произошедший тем же летом, недели через 2 после разговора на крыльце. В деревне пропал человек, Толик, 30-летний тракторист, известный на всю округу своей любовью к самогону и привычкой возвращаться домой глубоко за полночь, распевая песни во весь голос. Односельчане искали его 3 дня, обошли все поле, речку, обшарили заброшенную мельницу, но не нашли ни следа, если не считать одного его резинового сапога, найденного почему-то на пустоши у самого леса, там, где заканчивались огороды. Взрослые обсуждали пропажу Толика неохотно, вполголоса,
и я хорошо помню, как одна из соседок, тетка Марфа, придя к нам за солью, сказала дяде Игнату фразу, которую я тогда не понял, но запомнил дословно. «А ты слыхал, Игнатушка, он ведь третьего дня к Нюрке в магазин заходил, хвастался, что скотину продал всю, кормить, говорит, некого. Вот и подношение делать перестал». Дядя тогда быстро выпроводил меня из комнаты под предлогом какого-то поручения, и разговор оборвался. Официально считалось, что Толик просто спился окончательно и ушел жить в город к дальней родне, хотя никто из его родственников впоследствии так его больше и не видел. По-настоящему я узнал историю Клыкача 3 года спустя, когда мне было 12. Тем летом в Ольховице стояла невыносимая жара, торфяники подсыхали и местами тлели сами по себе, наполняя воздух горьковатым сизым дымом, а по вечерам духота не спадала даже с заходом солнца. В один из таких вечеров дядя Игнат позвал в гости соседку, бабку Пелагею, самую старую жительницу деревни, которой, по слухам, было далеко за 80. Мы сидели на веранде, пили квас, и разговор взрослых, как обычно, шел о хозяйстве, о ценах на комбикорм, о том, что скоро будут перекрывать дорогу на район. Но потом бабка Пелагея вдруг замолчала, посмотрела в сторону темнеющего леса за пустошью и сказала: «А ведь скоро полнолуние». Существо медленно повернуло голову в сторону дома, и хотя расстояние и темнота не позволяли рассмотреть детали, я успел заметить вытянутый, заостренный профиль морды и 2 маленьких блестящих глаза, отразивших свет фонаря красноватым огоньком, как у животного, попавшего в свет фар. Плечи его были неестественно широкими для такого сгорбленного, будто вечно склоненного над землей туловища, а голова сидела на короткой, почти незаметной шее, отчего казалось, что существо постоянно принюхивается, поводя из стороны в сторону своим влажно поблескивающим рылом. Оно простояло так, не двигаясь, показавшееся мне бесконечными несколько секунд, а затем издало негромкий, гортанный звук, нечто среднее между хрюканьем и низким утробным рычанием, от которого у меня в буквальном смысле подкосились ноги, и я, вцепившись в подоконник, с трудом удержался, чтобы не осесть на пол прямо там же, у окна. Я отпрянул от окна, сердце колотилось так, что, казалось, было слышно на весь дом, и, зажмурившись, забился под одеяло, не решаясь даже пошевелиться до самого утра. Утром я, дрожащим голосом заикаясь, рассказал дяде Игнату о том, что видел. Он выслушал меня очень серьезно, без тени насмешки, вышел во двор, внимательно осмотрел землю у забора и подозвал меня. Там, во влажной после ночной росы земле, отчетливо отпечатались следы, раздвоенные, как от крупного кабана, но гораздо больше размером, с глубокими бороздами от когтей по краям. Дядя долго стоял, разглядывая эти следы, потом молча повел меня в дом, достал из чулана старую жестяную банку с солью, обошел с ней весь периметр двора, рассыпая соль тонкой линией вдоль забора, и только после этого сказал мне: «В следующий раз, и если увидишь его, не смотри ему в глаза и не подходи к окну. Просто позови меня и не издавай громких звуков». Больше в то лето мы не говорили об этом, но каждый вечер после того случая дядя Игнат стал выставлять у забора старый эмалированный таз, в который клал остатки мяса или сала, а утром я неизменно находил этот таз пустым и перевернутым. Помимо этого, дядя завел еще несколько привычек, которые тогда казались мне просто чудачеством одинокого пожилого человека, а теперь, вспоминая их, я понимаю, насколько продуманной и выстраданной была эта система предосторожностей. Он никогда не занавешивал окна плотно, оставляя небольшую щель, через которую, по его словам, видно, кто пришел, а он видит, что его видит, и знает, здесь не спят беспечно. Каждый вечер перед закатом он лично обходил двор, проверял, заперты ли ворота сарая с козами, и подпирал калитку не только щеколдой, но и тяжелым дубовым брусом, специально для этого вытесанным. А ложась спать, дядя Игнат всегда клал рядом с кроватью, у изголовья, старый охотничий нож, не ружье, признавался он мне позже, потому что ружье ее не убьет, а разбудит только сильнее и разозлит, а вот отпугнуть чем острым да пахнущим железом, это еще туда-сюда помогает. Я тогда, разумеется, не придавал этим ритуалам большого значения, воспринимая их как милую стариковскую странность, но каждый вечер засыпал куда спокойнее, зная, что дядя где-то рядом, за стеной, не спит и прислушивается. Оставшиеся 2 недели того лета прошли спокойно, если не считать того, что я по-прежнему боялся темноты и старался лечь спать пораньше. В конце августа родители забрали меня обратно в город, но на следующее лето, вопреки моим тайным надеждам остаться дома, меня снова отправили к дяде Игнату,
В семье считалось, что деревенский воздух полезен растущему организму, и никто, разумеется, не подозревал, чего мне стоило каждый вечер этого лета бороться с собственным страхом. В то лето мне было уже 13, и я стал смелее, или, точнее сказать, глупее, как это часто случается с подростками, которым кажется, что взросление автоматически делает их неуязвимыми для детских страхов. Ближе к середине июля, в один из особенно душных вечеров, когда дядя Игнат допоздна задержался у соседей, помогая им с ремонтом крыши, я остался дома один, вопреки всем правилам, решил дождаться его на крыльце, а не запираться в доме, как полагалось. Солнце уже село, небо приобрело тот глубокий, темно-фиолетовый оттенок, что бывает в последние минуты перед полной темнотой, и я сидел на ступеньках, лениво отмахиваясь от комаров, когда со стороны пустоши донесся тот самый звук, тяжелое, влажное дыхание, смешанное с негромким утробным похрюкиванием. Я вскочил на ноги, сердце ухнуло куда-то вниз, и в неверном сумеречном свете я увидел его гораздо ближе, чем в первый раз. Оно стояло не у дальнего забора, а прямо у калитки, всего в каких-то 15 шагах от меня, будто специально дожидаясь, пока я останусь один. На этот раз я разглядел его куда отчетливее: массивное, сгорбленное тело, покрытое свалявшейся, местами облезлой шерстью, сквозь которую местами проглядывала серо-розовая, будто ошпаренная кожа, длинные, неестественно тонкие для такого туловища конечности с раздвоенными на концах копытцами, которые, впрочем, при ближайшем рассмотрении больше напоминали не копыта, а сросшиеся, огрубевшие пальцы, и, конечно, морда, вытянутая, свиная, с влажным, подрагивающим пятачком и двумя маленькими, глубоко посаженными глазами, в которых будто плескалась темная, маслянистая жидкость вместо привычного блеска зрачков. Существо смотрело на меня не мигая, и я, помня наставление бабки Пелагеи, данное мне, впрочем, лишь на следующий год, тогда еще не знал, что нельзя бежать, и потому просто застыл соляным столбом, не в силах ни двинуться, ни закричать. Спасло меня появление дяди Игната, который в этот самый момент показался из-за поворота улицы с фонарем в руке. Заметив меня на крыльце и тварь у калитки, он не закричал, не бросился бежать, а, наоборот, замедлил шаг и громким, нарочито ровным голосом произнес, обращаясь то ли ко мне, то ли к существу: «Заходи в дом, племянник, живо, только не беги». Я, дрожа всем телом, попятился спиной к двери, не отрывая взгляда от твари, а та, в свою очередь, как мне показалось, чуть склонила голову набок, будто разочарованная, и медленно, в развалку, отступила обратно во тьму пустоши. Дядя Игнат в ту ночь не спал вовсе, просидел у окна с ружьем на коленях до самого рассвета, а утром, ничего не сказав мне о случившемся, лишь удвоил порцию мяса в тазу у забора на ближайшую неделю. В конце августа родители забрали меня обратно в город, и следующим летом, по разным причинам, то ли из-за моей учебы, то ли из-за занятости родителей, в Ольховицу я больше не поехал. Постепенно эта история, как и многие детские страхи, стерлась из моей памяти, превратившись в смутное, почти сказочное воспоминание, о котором я иногда вспоминал разве что в разговорах с друзьями, рассказывая как забавный случай из детства, в который сам уже наполовину не верил. Прошло 15 лет. Я вырос, окончил институт, работал инженером в крупном городе, и жизнь моя была наполнена совершенно другими заботами: ипотекой, дедлайнами на работе, редкими встречами с друзьями. О дяде Игнате и Ольховице я вспоминал редко, разве что на семейных праздниках, когда кто-то из родственников упоминал его имя. Мы созванивались с дядей раз в несколько месяцев, он всегда был бодр, все так же держал коз и пасеку, жаловался на здоровье, но в целом казался крепким для своего возраста стариком. И вот однажды поздним вечером мне позвонила мама, и по ее голосу я сразу понял, случилось что-то плохое. Дядю Игната нашли мертвым на собственном дворе рано утром местные жители, которые заметили, что калитка его дома распахнута настежь, а коз никто не выпустил из сарая, то, чего дядя, при своей многолетней привычке, никогда бы себе не позволил. Обстоятельства смерти были, мягко говоря, странными. По словам приехавшего из района участкового, тело дяди Игната было обнаружено с чудовищными рваными ранами, нанесенными явно не человеком и непривычным для этих мест зверьем. Волков в округе не видели уже лет 30, а раны были слишком глубокими и широкими даже для медведя, которого, впрочем, в этих местах отродясь не водилось. В официальном заключении фигурировала обтекаемая формулировка «нападение неустановленного дикого животного», и дело было закрыто в рекордные сроки, что само по себе показалось мне подозрительным.
Мама рассказывала, что участковый, молодой парень, недавно переведенный в район из областного центра, поначалу пытался настаивать на более тщательном расследовании, привлекал экспертов из района для осмотра следов, но уже через 2 дня внезапно свернул все процессуальные действия, а на вопросы соседей отвечал крайне неохотно, явно избегая подробностей. Позже, уже после похорон, одна из местных женщин по секрету рассказала маме, что видела, как этот самый участковый разговаривал у сельсовета со стариком из соседней деревни, и после этого разговора вышел из машины бледный как полотно и в тот же день подал рапорт о переводе обратно в город. Но было еще кое-что, о чем мама узнала от соседей и рассказала мне со слезами на глазах. Рядом с телом дяди во влажной земле были отчетливо видны те самые раздвоенные следы, гораздо крупнее кабаньих, с глубокими бороздами от когтей. Я помню, как в ту ночь, положив трубку, сидел на кухне своей городской квартиры и не мог сомкнуть глаз. Все детские воспоминания разом всплыли передо мной с пугающей ясностью: фигура у забора, красноватый блеск глаз в темноте, история бабки Пелагеи о существе, поднявшемся из оврага с гниющими свиными тушами. Я убеждал себя, что это просто совпадение, что взрослый, здравомыслящий человек не должен верить в подобные вещи, что наверняка это был какой-то одичавший кабан-мутант, о которых иногда пишут в желтой прессе, или последствия деятельности какого-нибудь беглого дикого зверя из ближайшего зоопарка. Но чем больше я убеждал себя в этом, тем настойчивее в голове звучал голос бабки Пелагеи: «Пущай знает. Меньше вреда будет, чем если не знать вовсе». Похороны состоялись в Ольховице, и я, разумеется, поехал туда вместе с родителями. Деревня почти не изменилась за эти 15 лет, разве что стала еще более пустой и заброшенной. Несколько домов стояли с заколоченными окнами, дорогу так и не заасфальтировали, а население, судя по всему, сократилось едва ли не вдвое. Магазин тети Нюры давно закрылся, привозная лавка теперь приезжала лишь раз в неделю, да и то не всегда, а на месте старого клуба остался только фундамент, заросший бурьяном. Автобусная остановка, помнившая еще советские времена, покосилась и облупилась настолько, что расписание на ней уже нельзя было разобрать. И все же, несмотря на эту разруху и запустение, я заметил одну деталь, которая тогда неприятно кольнула что-то в глубине памяти. Почти у каждого сохранившегося дома, даже у тех, что выглядели давно нежилыми, у забора или у калитки стоял старый таз, кастрюля или иная емкость, где-то ржавая и пустая, где-то, как мне показалось, еще хранящая следы недавнего использования. Оставшиеся в живых жители Ольховицы почти все были людьми преклонного возраста, молодежь давно разъехалась по городам, и лишь редкие внуки да правнуки навещали стариков по выходным, стараясь, впрочем, не задерживаться на ночь без крайней необходимости. На похоронах дяди Игната собралось от силы человек 15, и я невольно отметил, что многие из них избегали смотреть друг другу в глаза, будто общее, невысказанное знание о причине смерти сближало их и одновременно тяготило настолько, что говорить об этом вслух казалось немыслимым. Гроб несли молча, без привычных для деревенских похорон разговоров и воспоминаний вслух, и лишь после того, как могилу засыпали землей, кто-то из стариков тихо произнес, никому конкретно не обращаясь: «Ну вот, еще один не доглядел». Никто не переспросил, что он имеет в виду, все и так, судя по всему, прекрасно понимали. Дом дяди Игната стоял все на том же месте, на самой окраине, у пустоши, и, войдя туда после долгого перерыва, я почувствовал странную, гнетущую тоску вперемешку со смутной тревогой, которую не мог до конца объяснить. Родители занялись организационными вопросами похорон, а я, оставшись на несколько часов один, решил обойти дом и вспомнить те давние летние дни. Именно тогда я и встретил бабку Пелагею. Оказалось, невероятным образом она была еще жива, хотя ей должно было быть уже далеко за 90. Она сидела на заваленке своего дома, укутанная в старый плюшевый платок, несмотря на летнюю жару, и, увидев меня, прищурившись, вгляделась в мое лицо, а потом произнесла неожиданно твердым для ее возраста голосом: «А, внучок Игнатов, вырос то как. Помнишь меня?» Я подошел к ней, поздоровался, и после недолгого разговора о погоде и о том, как я вырос, решился спросить напрямую, о том, что случилось с дядей, и о том, что мне довелось увидеть здесь много лет назад собственными глазами. Прежде чем ответить, бабка Пелагея долго разглядывала меня прищуренными, выцветшими от старости глазами, будто оценивая, стоит ли доверять взрослому городскому человеку то, что она когда-то без колебаний рассказала любопытному ребенку. «Ты, небось, думаешь, — сказала она наконец, — что я тогда сказки тебе рассказывала детей пугать.
А сам, поди, все эти годы вспоминал, что видел тогда у окна, догнал от себя эти мысли, убеждал себя, что померещилось спросонья. Я не нашелся, что ответить, лишь молча кивнул, и старуха, удовлетворенно хмыкнув, продолжила свой рассказ уже без прежней настороженности, будто мое молчаливое признание развязало ей язык. Бабка Пелагея долго молчала, глядя куда-то в сторону пустоши, за которой темнел лес, а затем сказала мне то, чего я никак не ожидал услышать. Оказывается, все эти 15 лет дядя Игнат исправно продолжал традицию, установленную еще его отцом и дедом до него, каждый вечер выставлял во дворе подношения для Клыкача, и тем самым обеспечивал себе и своим соседям спокойной ночи. Но незадолго до смерти, по словам бабки Пелагеи, дядя стал жаловаться на здоровье, на боли в спине, из-за которых ему все труднее было заниматься хозяйством в одиночку, и последний месяц перед смертью почти перестал держать скотину, продав своих коз соседям и оставшись без источника мяса для подношений. «Он мне сам говорил», — произнесла бабка Пелагея, что то ли забудет, то ли специально решил проверить, вдруг ослабла тварь за эти годы, вдруг ушла куда, раз столько лет ее никто толком не видел. Понадеялся, старый дурак, что пронесет. Она помолчала, а затем добавила фразу, от которой у меня похолодело внутри, да только тварь не ослабла. Она, почитай, каждый год кого-то в округе да находит, кто позабудет ее покормить, кто по глупости своей задержится на улице после заката. Просто в газеты да протоколы это редко попадает, в лесу да на болоте мало ли какие звери водятся, кто там разбираться станет. Эта новость потрясла меня сильнее, чем я мог ожидать. Всю ночь после похорон я не мог заснуть в опустевшем доме дяди Игната, где мне пришлось остановиться, поскольку родители уехали обратно в город раньше меня, чтобы решить какие-то бумажные вопросы, а мне досталось разбирать вещи дяди и заниматься наследством. Дом казался чужим и одновременно до боли знакомым, а тишина за окном была настолько плотной, что каждый скрип половицы под моими собственными шагами заставлял меня вздрагивать. Я разложил на столе найденные среди вещей дяди старые фотографии, письма, какие-то хозяйственные записи, и среди них наткнулся на пожелтевшую тетрадь в клеточку, исписанную мелким убористым почерком дедушки дяди Игната, то есть моего прапрадеда, о существовании которой я даже не подозревал. В этой тетради, датированной еще довоенными годами, содержались подробные записи о жизни в Ольховице, о хозяйственных делах, о погоде, но ближе к середине там были и записи совершенно иного характера, о существе, которое прапрадед называл не Клыкачем, а более старым словом, которое, судя по всему, использовалось местными жителями еще раньше. Он описывал случаи нападений на скот, на одиноких путников, задержавшихся на дороге после заката, приводил имена нескольких пропавших без вести за годы его жизни, целых 7 человек, среди которых значился и его собственный младший брат, пропавший в возрасте 15 лет якобы заблудившимся в лесу, хотя, судя по тетради, прапрадед был убежден, что его брата постигла куда более страшная участь. Была там и запись о том самом овраге за торфяником, где, по преданию, зародилась тварь. Прапрадед писал, что несколько раз пытался найти этот овраг, чтобы, как он выразился, покончить с этим делом раз и навсегда, но каждый раз плутал в лесу и торфяниках, будто сама местность не пускала его к этому месту, и в итоге прекратил попытки, решив, что раз традицию соблюдать, так лучше живым остаться, чем героем мертвым лежать. Кроме того, в тетради обнаружились отдельные страницы, посвященные тому, что прапрадед называл наблюдениями за поведением твари, собранными, судя по всему, со слов односельчан на протяжении нескольких десятилетий. Он отмечал, что нападения учащались в засушливые годы, когда торфяники тлели особенно сильно, и почти прекращались в дождливое, сырое лето, из чего прапрадед делал вывод, что дым и жар от горящего торфа действительно каким-то образом связаны с пробуждением существа, будь то естественная его особенность или простое совпадение. Отдельно он упоминал, что тварь избегает освященной воды и церковных праздников. По его записям, ни одного нападения не случалось в ночь на Пасху или на Рождество, сколько бы ни горел торф в те годы, хотя сам прапрадед, по всей видимости, относился к этому наблюдению с изрядной долей скепсиса, называя его «бабьими сказками», в которые, впрочем, верить не грех, коли они жизнь спасают. Была в тетради и короткая, но пугающая своей конкретностью запись, датированная 1938 годом. Нынче видели ее у дальнего края торфяника вдвоем, большую и вроде как поменьше, детеныша не детеныша, а будто вторая такая же тварь, только помоложе. Стало быть, плодится она как-то, хоть и не пойму как.
Господи, спаси и сохрани, коли их уже не одна, а две. Эта запись, обнаруженная мной уже под утро, когда усталость и без того граничила с паникой, заставила меня захлопнуть тетрадь и до утра просидеть у окна, не сомкнув глаз. Читая эти строки поздней ночью в пустом, скрипящем доме, я поймал себя на мысли, что не могу оставить это просто так. Что-то во мне, то ли обида за смерть дяди, то ли иррациональное детское любопытство, вспыхнувшее с новой силой, то ли просто желание найти рациональное объяснение всему пережитому, толкало меня на безрассудный поступок. Я решил, что должен найти этот овраг. Не для того, чтобы, как мой незадачливый прапрадед, покончить с чудовищем, на подобный героизм я вовсе не претендовал, а для того, чтобы просто увидеть своими глазами, убедиться, есть ли там хоть что-то, подтверждающее или опровергающее эту жуткую семейную легенду. Прежде чем отправиться в лес, я решил заглянуть еще к одному человеку, фельдшеру Виктору Степановичу, который вел в Ольховице небольшой медицинский пункт, приезжая туда трижды в неделю из райцентра, и, в отличие от коренных жителей, смотрел на местные суеверия несколько со стороны, хотя и прожил здесь уже добрых 20 лет. Я застал его как раз перед закрытием пункта и, не вдаваясь в подробности семейной легенды, спросил напрямую, что он думает о смертях и пропажах в округе. Виктор Степанович долго мялся, явно взвешивая, стоит ли говорить со мной откровенно, а затем, закрыв дверь пункта на ключ, тихо сказал: «Я вам как медик скажу, за 20 лет я подписал заключение о смерти по меньшей мере на дюжину случаев, которые язык не поворачивается назвать естественными или даже банальным несчастным случаем. Раны такие, что ни один зверь из тех, что водится в наших лесах, оставить не может». Но участковый пишет одно и то же: нападение дикого животного, дело закрывается, и весь сказ. Я поначалу пытался спорить, настаивать на дополнительной экспертизе, а потом бросил. Кому оно надо? Скандал с начальством из-за глухой деревни, откуда и так все разъезжаются. Он достал из ящика стола потрепанную канцелярскую папку, полистав ее, показал мне несколько фотографий, черно-белых, явно сделанных еще на пленочный фотоаппарат, где были запечатлены те самые раздвоенные следы у разных домов деревни, снятые в разные годы. «Я эту папку завел еще в первый год, как сюда приехал», — сказал он тихо. «Думал, соберу доказательства, добьюсь толковой экспертизы. За 20 лет так ничего и не добился, только фотографии копаться». Он помолчал, а потом добавил, глядя мне прямо в глаза: «Вы бы, молодой человек, не лезли в это дело. Тут уже полвека людей не спасают расследование, тут спасает только соль да мясной кусок за забором. Хотите жить, уезжайте засветло и держитесь подальше от леса за пустошью». На следующий день, дождавшись полудня, когда солнце стояло высоко и до заката оставалось еще много часов, я, вооружившись старым дядиным компасом и картой местности, которую нашел в том же чулане, где хранилась соль, отправился на пустошь, а затем в лес, придерживаясь направления, указанного в записях прапрадеда. Признаюсь, страх сжимал мне грудь всю дорогу, но дневной свет и практическая логика подсказывали, что опасность подстерегает лишь в темное время суток, а значит, у меня в запасе было достаточно часов на разведку, если я не буду задерживаться. Лес встретил меня плотной, почти осязаемой тишиной, ни птичьего щебета, ни привычного шелеста мелкой живности в подлеске, только скрип старых сосен под редкими порывами ветра. Торфяники начались примерно через час ходьбы, воздух сгустился горьковатым запахом гари, а под ногами то и дело хлюпала влажная, пружинищая почва. Странность заключалась еще и в том, что, сверяясь с компасом и картой, я несколько раз замечал, будто иду по прямой линии, а на деле, оглядываясь на собственные следы, обнаруживал, что, описывая широкую дугу, забирая то влево, то вправо от намеченного курса, будто сама местность мягко, но настойчиво отталкивала меня от истинного направления. Я списывал это на неточность старой карты и на собственную неопытность в ориентировании, но неприятное ощущение, что за мной кто-то или что-то наблюдает из-за деревьев, не покидало меня всю дорогу, заставляя то и дело оборачиваться на пустой, безмолвный лес позади. Спустя еще около 40 минут блуждания среди редколесья и торфяных проплешин, когда я уже начал сомневаться в правильности выбранного маршрута, местность вдруг резко пошла под уклон, и я вышел к глубокому, поросшему густым бурьяном оврагу, дно которого терялось в тени, несмотря на дневное время. От оврага веяло тяжелым, почти невыносимым смрадом гнили и разложения, настолько сильным, что у меня перехватило дыхание и на глазах выступили слезы.
Пересилив отвращение и страх, я осторожно спустился на несколько метров вниз по склону, держась за корни торчащих из земли кустов, и увидел то, от чего у меня подкосились ноги. Дно оврага было усеяно костями, старыми, побелевшими, вперемешку с более свежими, обглоданными, среди которых угадывались очертания черепов. Слишком крупных для домашних свиней и слишком узких для медведей. А среди этой жуткой мешанины виднелись и явно человеческие останки, фрагменты одежды, истлевшей, но все еще узнаваемой обувь, поблескивающий металлический предмет, оказавшийся при ближайшем рассмотрении старыми ржавыми наручными часами. Приглядевшись внимательнее, преодолевая подступающую к горлу тошноту, я заметил среди этого нагромождения костей и вещей знакомый по описаниям резиновый сапог, истлевший, покрытый плесенью, но безошибочно узнаваемый по характерной желтой окантовке, какие тогда, много лет назад, носили почти все деревенские мужики. Я вспомнил тракториста Талика, вспомнил его резиновый сапог, найденный когда-то на пустоши, и внутренне похолодел еще сильнее, осознав, что стою на дне могилы, копившейся здесь, возможно, не одно столетие. Чуть поодаль, у самой стены оврага, поросшей черными от сырости корнями, виднелось нечто вроде примитого, утоптанного лежбища, большое углубление в земле, выстланное клочьями шерсти и какими-то темными, засохшими пятнами, от одного вида которых у меня свело живот. Я стоял на краю этого оврага, не в силах ни пошевелиться, ни отвести взгляда, и в этот момент где-то в глубине оврага, среди густой тени, что-то тяжело шевельнулось. Раздался низкий, утробный хрип, будто нечто огромное с трудом ворочалось в своем укрытии, потревоженное моим присутствием. За этим хрипом последовал звук, от которого волосы у меня на затылке встали дыбом, глухой, влажный шорох, смещающийся под чьим-то весом земли, будто существо, до этого лежавшее неподвижно, начинало приподниматься, разминая затекшие за долгие часы сна конечности. Я вспомнил слова бабки Пелагеи, произнесенные уже позже, но в тот момент интуитивно понял главное – бежать нельзя, и потому попятился медленно, задом, стараясь не отрывать взгляда от темной глубины оврага, откуда доносилось это тяжелое, размеренное дыхание, с каждой секунды становившееся, как мне казалось, все более отчетливым и близким. Я стоял на краю этого оврага, не в силах ни пошевелиться, ни отвести взгляд, и в этот момент где-то в глубине оврага, среди густой тени, что-то тяжело шевельнулось. Раздался низкий, утробный хрип, будто нечто огромное с трудом ворочалось в своем укрытии, потревоженное моим присутствием. Ужас, гораздо более сильный, чем все, что я испытывал в детстве, подглядывая за фигурой у забора, захлестнул меня с головой, и я, не помня себя, бросился прочь от оврага, карабкаясь по склону, обдирая руки о корни и колючий кустарник, и бежал через лес, торфяники, пустошь, ни разу не оглянувшись, до самого дома дяди Игната, где, заперев за собой дверь на оба засова, еще долго не мог унять дрожь в руках и колотящееся сердце. В тот же вечер и еще до заката я сходил к соседям и выпросил у них кусок свежего мяса, объяснив это тем, что, дескать, хочу поужинать как следует перед отъездом. Выйдя во двор дяди Игната, я, как когда-то делал он сам, поставил старый эмалированный таз у забора, положил в него мясо и рассыпал вдоль ограды тонкую линию соли из той же жестяной банки в чуланы. Не знаю, насколько рационально было это мое решение. Вероятно, любой здравомыслящий человек назвал бы это суеверием, самовнушением, попыткой успокоить расшатанные нервы после увиденного во враге. Но проведя ту ночь без сна, прислушиваясь к каждому шороху за окном, я на рассвете вышел во двор и обнаружил, что таз пуст и опрокинут, а вдоль забора, прямо за линией соли, отпечатались во влажной земле те самые раздвоенные, слишком крупные для кабана следы. Утром, едва рассвело, я обошел дом дяди Игната в последний раз, собирая наиболее ценные и памятные вещи, старые фотографии, ту самую тетрадь прапрадеда, дядин охотничий нож, который я решил забрать себе на память, и укладывая их в старую спортивную сумку, найденную на антресолях. Руки у меня все еще подрагивали от пережитого накануне, и каждый скрип половицы под ногами заставлял меня вздрагивать и оборачиваться, хотя разум и подсказывал, что при свете дня бояться нечего. Проходя мимо окна своей детской комнаты, я невольно замер, глядя на тот самый угол двора у забора, где 15 лет назад впервые увидел неясный силуэт, и на мгновение мне почудилось, что трава там, у самой земли, примята сильнее, чем должна была бы быть от одной случайной ночи. Я поспешил отогнать эту мысль, запер дом на замок, дождавшись попутки драйцентра, покинул Ольховицу, дав себе слово больше туда не возвращаться.
Дом мы с родителями впоследствии так и не решились продать. Странным образом ни один потенциальный покупатель, приезжавший осмотреть участок, не задерживался там дольше одного дня, каждый раз находя какую-то не вполне внятную причину для отказа. Дом стоит пустым по сей день, а деревня Ольховица, насколько мне известно, продолжает медленно пустеть год за годом, теряя последних жителей. Кто-то уезжает к детям в города, кто-то просто умирает от старости, и лишь немногие оставшиеся старики по-прежнему каждый вечер с заходом солнца выставляют за свои заборы нехитрые подношения из мяса и сала, свято храня традицию, о которой городские жители, приезжающие туда изредка по случаю очередных похорон, предпочитают не задумываться. Прошло уже несколько лет с тех событий, и я по-прежнему часто задаю себе вопрос, почему прапрадед не смог отыскать этот овраг, потратив на поиски не один год, а мне удалось найти его почти случайно, за одно дневное блуждание по лесу? Может быть, тварь сама позволяет себя найти лишь тогда, когда ей это выгодно, когда ей нужно, чтобы кто-то из семьи вновь увидел ее логово и заново испугался, укрепив тем самым древний, полустертый временем ужас, на котором держится вся эта традиция подношений. А может, я просто оказался в нужном месте в неудачное время, и объяснение куда проще, чем мне хочется думать. Так или иначе, вернувшись в город, я долго не мог избавиться от навязчивого ощущения, что где-то там, в Ольховице, за мной по-прежнему тянется незримая нить, будто тварь запомнила меня. Запомнила мое лицо в тусклом свете фонаря много лет назад, а теперь запомнила еще и мой запах у края ее оврага. Через полгода после той поездки в Ольховицу произошло еще кое-что, о чем я до сих пор не решался никому рассказывать, но раз уж я начал эту историю, доведу ее до конца. Стояла глубокая осень, и я допоздна засиделся на работе, вернулся домой в свою городскую квартиру уже за полночь, уставший и опустошенный, и, прежде чем лечь спать, по привычке вышел на балкон покурить. Дом мой стоит на окраине города, последний перед промышленной зоной, а за пустырем, отделяющим наш микрорайон от заброшенных цехов, тянется узкая полоса чахлого, но все же самого настоящего леса. Стоя на балконе и глядя в темноту этого леса, я вдруг ощутил тот самый горьковатый, ни с чем не сравнимый запах тлеющего торфа, который преследовал меня все эти годы в кошмарах, но которому попросту неоткуда было взяться посреди осеннего, отсыревшего от дождей города. Я замер, вглядываясь в темноту, и мне почудилось, а может и не почудилось, что где-то на границе света от фонарей и черноты пустыря на мгновение мелькнул силуэт, слишком крупный для собаки или человека, слишком сгорбленный и грузный, чтобы принадлежать чему-то естественному для городской окраины. Я простоял на балконе, не шевелясь, добрых 10 минут, но силуэт больше не появлялся, а запах, столь отчетливый мгновение назад, постепенно рассеялся, будто его никогда и не было. На следующее утро, спускаясь во двор, я обнаружил у порога подъезда, прямо у двери в свою квартиру на первом этаже, небольшую лужицу чего-то темного и вязкого, отдаленно похожего на кровь, и несколько глубоких борозд на деревянной обшивке двери, таких, какие оставляют не когти собаки или кошки, а нечто куда более крупное и целеустремленное. С тех пор, где бы я ни жил, я никогда не забываю оставить на ночь у порога хоть что-нибудь, вынесенный мусор с остатками еды, кости от купленной курицы, что угодно, лишь бы не возвращаться к тем правилам с пустыми руками. Соседи, я знаю, считают меня чудаком, замечая эти странные свертки у моей двери по утрам, но я давно перестал переживать по этому поводу. Куда важнее для меня спокойный сон, чем чужое мнение о моих привычках. Иногда, засыпая, я ловлю себя на мысли, что традиция, которую сотни лет соблюдали жители далекой лесной деревни, оказалась вовсе не такой уж местной и такой уж далекой, как мне хотелось бы думать, и что горьковатый запах тлеющего торфа может настигнуть человека где угодно, стоит лишь однажды забыть об осторожности. Я рассказываю вам эту историю не для того, чтобы напугать перед сном, хотя, признаюсь, сам до сих пор не могу спокойно находиться в темноте, вдали от города, особенно когда откуда-то тянет горьковатым запахом тлеющего торфа. Я рассказываю ее потому, что где-то там, среди глухих лесов и заброшенных деревень, подобное место и подобные существа, возможно, действительно существуют, не как красивая легенда для скучающих детей, а как нечто гораздо более древнее и голодное, чем нам хотелось бы верить. И если однажды дорога заведет вас в подобную забытую деревню, где старики без объяснений расходятся по домам задолго до заката, а во дворах по вечерам появляются странные жестяные тазы у заборов, прислушайтесь к местным правилам. Не задавайте лишних вопросов. И, что бы ни случилось, не задерживайтесь на улице после захода солнца.